От пациентки. Отправляли вам старое КТ, в заключении написали слизистая верхней ВЧП, полиповидная толщина до 20 мм. Сделали повторное КТ у себя в поликлинике, в заключении написали хронический гайморит. Остеома решетчатой пазухи. Сильные головные боли. Выходит гной из правой пазухи, опухает правый глаз, изнутри что-то давит. Проверить или опровергнуть остеому. Полип. Из-за чего гайморит? КТ придаточных пазух носа. Консультативное заключение пациентки 52 лет. Дата исследования 25 марта 2024 года. Дата рентгенологического заключения 29 марта 2024 года. Пневматизация лобной пазухи сохранена, слизистая не утолщена. На передней стенке основной пазухи признаки полипа слизистой размером 5-4 мм. В остальных отделах слизистая не утолщена. Пневматизация пазухи сохранена. Свободной жидкости не выявлено. В передне-верхнем отделе решетчатой пазухи справа определяется структура, соответствующая по плотности костной ткани, размером 7, 5, 6, 8-5 мм, с четкими ровными контурами, распространяющаяся из нижних отделов Лемона Криброса в ячейку решетчатой пазухи слизистой ячейки утолщена до 2-3 мм. Верхний контур Лемона Криброса не деформирован. Остальные ячейки решетчатых пазух пневматизированы, слизистая не утолщена. Носовая перегородка умеренно отклонена вправо на 2-3 мм. Слизистая нижней стенки правой ВИЧ неравномерно полиповидно утолщена до 4-7 мм. Костных дефектов нижней стенки ВИЧ не выявлено. Пневматизация пазухи сохранена. Свободной жидкости не выявлено. Слизистая нижней стенки левой ВИЧ неравномерно утолщена до 3-6 мм. Костных дефектов нижней стенки ВИЧ не выявлено. Пневматизация пазухи сохранена. Свободной жидкости не выявлено. 28 зуб ретинирован, прилежит к нижней стенке ВИЧ, не проникает в пазуху. Заключение. Признаки остеомы решетчатой пазухи. Признаки полипозных изменений слизистой обеих ВИЧ и основной пазухи. Признаки хронического полипозного синусита в фазе ремиссии. Врач-рентгенолог Кайзеров Е. Комментарий врача-рентгенолога. Остеома небольшая, но надо наблюдать. Воспаление в правой ВЧП меньше, чем было в 2022 году, слева немного больше.